Прием! Он не удержит лодку. Он удержит. Федор, вы обошли уже весь мир. Куда дальше? Скажите, есть ли у вас мечта? Я поднимусь в Австралию и пройду с запада на восток. Мы рассчитываем уложиться в 10 дней. Это будет рекорд. Я весь земной шар за раз должен облететь и никогда не приземляться. Эта гондола – настоящее детище Федора. Почему я должен платить за ваш адреналин? Вас прет, а нас колотит. На нас надвигается циклон с Тасмании. Если сейчас отложим, уже не взлетим. Все нормально, руби! Отец говорит, смирись. Но если бы все люди смирились, мы бы тогда до полюса не дошли. Мы бы в космос не полетели. Диспетчер из Сиднея желает тебе безопасного полета. Почему вы не говорите с ним? Каждый день ему пишу письмо. А потом, когда он возвращается, я ему отдаю свои, а он мне свои. Я лечу, куда дует ветер. Змея воздушного, помнишь? Вот тут такая же система. Пап, люблю тебя. У тебя впереди грозовой фронт. Ты идешь прямо на него. Это суперциклон. Циклон-убийца. Он будто гонится за тобой. Чего ты пристал ко мне? Чего тебе надо? Я решил, что всем надо поесть. Что-то не так? Мы все с ним, потому что он один такой. Оскар, Уругвай не дает разрешения на пролет. Не будут же они его сбивать. Возьмите себя в руки уже. От вас тоже многое зависит, он там все чувствует. Выше не поднимайся, ты просто упадешь камнем вниз. Я же всю жизнь к этому шел. Давай, Федор, держись. Ветер враг, а ты сделай его союзником. Поймай, пусть на тебя работает.